В связи со сложившимися обстоятельствами, мне пришлось покинуть город, в котором я... Нужно вернуться обратно в камеру. Сделаю вид, что ничего не произошло. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Все на месте. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Зараза. Шум! А ну заткнись! Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Моя нога! Какого черта? Отличное место, чтобы спрятаться. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Ах, ты гад! Решил поиграть в прятки! Давай.